Всем привет, мои дорогие! Всех с наступившим 2023 годом! Пусть он вам принесет только счастье, только добро, только свет, только мир, только здоровье, только спокойствие в душе, только духовное развитие положительного характера. Мои дорогие, давайте сегодня сделаем новогоднее гадание на тему «Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на ваш порог уже ступает». О самых скорых событиях, ситуациях, переменах, встречах, разговорах, которые готовы вступить в вашу жизнь уже сейчас, которые уже стоят на пороге. Как всегда, вам заранее большое спасибо за вашу поддержку в виде просмотра, лайка, комментария, подписки. Я начинаю, а вы, как всегда, думайте о хорошем. Если не получается, не думайте вообще ни о чем, либо просто смотрите на узор, на воду или на огонь, чтобы отвлечься. А воск сам сделает свое дело. Итак, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на ваш порог уже ступают. Что и кто? Так, первое, что прорисовалось, это все же конфликтная ситуация. Здесь все стоят друг к другу, упершись лицами. Резко приходят новости. Вы слышите о каком-то конфликте. Вот смотрите, здесь прорисовалось сердце с одной стороны, с другой стороны прорисовалось желание выяснить. С одной стороны кто-то помягче, с другой стороны кто-то постоянно желает высказать что-то. И слова эти острые, не совсем тактичные, не совсем эмпатичные, не полные любви. Вот здесь перекос у двух сторон. Вот смотрите, здесь в неком конфликте или в некой борьбе может быть вот чье-то жертвенное положение или жертва борьбы некой, затянувшейся. Так, видимо, ретро-Меркурий уже начинает набирать обороты. Вот здесь, смотрите, заблокированность. Либо действие касается информации, либо коммуникации, либо общения, либо мышления. Заблокированность присутствует, тупик выстроен. Кто-то будет соображать медленно, как вам кажется, или это ваше мышление, почему-то мысль очень медленно идет, или она вообще заблокирована, вот что-то не проходит. Домыслить, додумать не получается. Так, мои дорогие, прорисовалась машина, и здесь со всех сторон слегка окружена. Не попадите в пробку, кто водит машину, автомобиль, или не попадите вот в какую-то ограниченную ситуацию, может быть, снегом связанная. Вот здесь успешная сторона какая-то сзади. И клеверок прорисовался, и пятерка. То есть нужно либо сдать назад, либо встать, например, немножко сзади. Секрет такой. Сзади колонны, например, в пробке. Так. В отношениях между вами и каким-то человеком четверка прорисовалась, здесь иней. У вас что-то стоит на паузе. Или заморожено что-то в заморозке. Отношения или сфера любви с каким-то человеком. Вот что-то на паузе стоит. Вам в ближайшие дни необходимо или будет лучше находиться на солнце. Дерево, рост, соотношение от улучшающегося здоровья и солнца. Хорошо находиться на солнце для здоровья. У вас здесь здоровье, опять четверка прорисовалась, стабилизируется, либо это вообще в целом стабильное здоровье, к которому вы уже пришли. Вас кто-то либо торопит, либо вы тот человек, который торопите. Размахивая руками, говорите «скорей, скорей». Вот кому-то, здесь на вас направлено скорее, вам нужно решаться. И дело либо связано с дорогой, либо это в целом вы примите правильное решение, выберите правильный путь. Вот здесь несколько человек прорисовалось. 1, 2, 3, 4. Итого. Это либо конечная цель вашего выбора, либо, может быть, опять же, в дорогу отправиться вчетвером с кем-то. Такое решение.
запуск наверх. Так, мои дорогие, давайте будем смотреть. Но здесь конкретно прорисовался человек, вот выходящий за грань, вверх летящий. Может быть, это новости из сферы космонавтики или астрономии, или человек конкретно, например, запущен в космос. Астроном человек, мужчина. Вы получаете в самом ближайшем будущем вознаграждение за труды, за работу. Кто-то очень удивляется вашему успеху. У этого человека, на мужчину похож, борода. Вас этот успех мотивирует на дальнейшие свершения. Успех в виде лодки прорисовался. Знаете, вы вот здесь вообще похоже на медаль какую-то. Золотом отлилось. И это опять же то, что заслужили. Человек в шапке священника прорисовался. Может быть, вы медаль какую-то получите или, например, почетную грамоту. Вот что-то, что в плане чести очень хорошо. Но с другой стороны, здесь рыбы тоже прорисовались. Это должно быть и финансовое вознаграждение тоже. Прорисовался дом и дорога к нему, двоих людей. Вы к кому-то либо в гости идете, либо это двое людей к вам спешат. К вам также придет новость. Это новость издалека, связывающая вас с каким-то человеком, который либо горюет над чем-то, либо печалится, переживает. Но здесь в одиночестве, вот на женщину похоже больше, в одиночестве женщина находится, девушка. Вы в ближайшие дни, в ближайшее время обретете что-то ценное. Вот вы в руках держите, не хотите отпускать. Это то, что ценно для вас конкретно. Обретение ценности. В счастливый момент вы клеверком прорисовались на уровне, я не знаю, у кого открытые учреждения, институции и так далее сейчас, но здесь ждет успех, хороший везучий момент в сфере бюрократии. Успех с бюрократией, с чем-то вот из официально-делового уровня, государственного уровня, может быть. У вас суматоха, эмоциональная зависимость от людей, связанных с вами. Это, видимо, какие-то бытовые трудности дома. Вы будете, хочется сказать слово в несколькером, несколько человек, включая вас, будете искать выход из какого-то тупика. Вот есть лазейка. Какая-то ситуация как будто бы требует решения, но и это предлагается и отвергается. Другое предлагается, отвергается. Другое предлагается, отвергается. Вот какое-то, знаете, тупиковое ощущение внутри. Выход искать из какой-то сложной ситуации. Или тупика. Так, вы здесь осторожничаете. Что-то маленькое держите в руках. Боитесь за что-то или за кого-то. Излишняя осторожность. Вокруг вас люди могут вести себя ленно и праздно, и вы можете злиться на это. Вот вы здесь вырисовали с человеком, в ногах буква А, и из тела семерка. Вам как будто бы нужно работать над чем-то, и дело касается либо детей по букве А, либо какого-то проекта, либо какого-то дела вашего. А вокруг люди вот в объятиях неги, комфорта, лени, праздности в таком состоянии пребывают. У вас что-то может порваться. Вот швы как будто бы разошлись. Либо будете зашивать что-то, может быть, латать дыры какие-то. Вот что-то треснуло по швам. Будьте аккуратны, может быть, это с едой связано. Шов разошелся, может быть, на одежде. Время латать дыры, зашивать что-то. Вы получаете предложение
или разговор с человеком, который будет вести к росту. Но этот разговор или скорее то, что вам человек предлагает, это предложение, оно хитрое. И у вас радость внутри, в душе, и радуга, и солнце прорисовались. Вы получите хитрое предложение, которое с радостью встретите. Вот вдвоем как будто бы нашли друг друга с человеком. У вас внутри чаша, солнце. Вот все, казалось бы, хорошо, но есть червячок неуверенности, чувство неуверенности в чем-то. Вы можете, знаете, рефлексировать. Вот у вас руна перемена жизни прорисовалась, все должно быть хорошо. Солнце поселяется, солнце входит. У вас жизнь улучшается, световой день улучшился, что-то будет однозначно и категорично в благополучную сторону стремиться. А у вас зернышко вот какой-то неуверенности и сомнений почему-то грызет. С вашей стороны желание от проблем отстраниться. Вот либо уйти куда-то, дорогой перерисовались, от стресса или нервов, от каких-то вот незначительных задач уйти, отстраниться. Это не мое. Можно я побуду в одиночестве и представлю, что все хорошо. Вот так вы говорите. Что я окружен или окружена зоной комфорта. Вы либо редкие минуты отдыха стараетесь урвать, и попытки вот немножко в горизонталь уйти. Либо лечь, либо отдохнуть, либо просто поспать. Банально отдохнуть. В вашем окружении кто-то сплачивает две сплатки, две какие-то суммы. Это может быть кредит или какие-то выплаты обязательного характера, фиксированного характера. На мужчину больше похоже. Так, глазом прорисовался кто-то авторитетный, или это вот власть, закон или контроль. Сфера материальная, либо работа, либо денежная сфера, финансовая сфера. Какой-то будет контроль или новый закон, может быть, опять же, вот контролирующего чего-то касается. Вас ждет коммуникация, вы сидите за столом, здесь сердце прорисовалось, может быть, это любовная переписка, и вы сидите за столом, это либо компьютер, либо за столом переписываетесь с кем-то. Любовь. Вам шлют лучи любви, люди далеко от вас находящиеся, солнце, женщина с платьем. Вам кто-то будет говорить либо о световом дне как таковом, либо о благополучном, радостном событии у женщины в широком платье. Может быть, это касается, опять же, повышения финансовой состоятельности у некой женщины на расстоянии от вас находящейся. Мои дорогие, вот такая отливка на самые скорые события, которые уже готовы войти в вашу жизнь, прорисовалась сегодня. Как всегда, вам желаю, пусть весь негатив озвученный останется только внутри этого воска, а в вашей жизни сегодня и всегда проиграется только счастье, только свет, только добро, только здоровье, только благополучие. Всем прекрасного дня и прекрасных следующих дней в целом. Прекрасного, чудесного, светлого года. Всем до встречи, всем пока-пока.